Пропал пидорас, зовут Колпак. Если кто-нибудь найдет на трассе между Орлом и Залегощью, то скажите ему, что он мне так не нравился. Вот. А в Залегощ я гонял для того, чтобы осуществить мечту идиота. Ну что, бандиты, всем привет. Выпал немного из графика видосов, потому что на работе готовимся к аудиту, 12-часовые смены, тра-та-та, все дела. Как бы телодвижения-то всякие происходят, просто некогда снимать. Например, вот обслужили малышку, как бы на этот торг был. Почему, в принципе, колпак-то потерялся? Потому что колесо снималось много раз. Как видите, тут вот лежат пластиковые хомутики для того, чтобы прикрутить этот самый колпак. Но сделать этого я тупо не успел. Здесь можете видеть, что у нас новый шрус стоит. По итогу, как бы, при приобретении автомобиля на это был торг хороший. Поменял я оба подшипника ступичных, подвесной подшипник, промежуточный так называемый, и два шруса. Это спереди, сзади, колодки, пружинки, потому что ручник вообще не работал, задних тормозов не было. Феррадо отвалилось просто тупо от железа, и все. Делалось по итогу это все в стороннем серваке. Вот. Хороших ребят, все быстро сделали. Единственное, получилось не по причине сервиса, а по причине того, что на фирме Zekker работают китайцы, которые не умеют считать. И просто-навсего на одном шрузе был 22 шлица, как нам надо, а на другом был 21. И как бы он, как можете понять, тупо даже не то, что там не залазил или еще что-то, он тупо, блядь, не подходит вообще ни к одной машине, потому что 22 шлица должно быть. И из-за этого пришлось перезаказывать деталь старую, сдали, и слава богу. Вот, значит, что? Проснулся, улыбнулся после ночной смены, совершенно случайно на Авито, проводя время на унитазе. Я же авитолог настоящий. Вот, перед сном в любой возможный моментик, сидишь на Авито и смотришь все то, что тебя интересует. Нашел, сторговался, прыгнул в тачку, доехал до Залегощи, приобрел, правильно, резиновую лодку. В чехле. Выдавал нам очень милый дед. Тоже там ничего не стал снимать, чтобы деда не пугать, чтобы его инсульт, инфаркт, там обосрался, не произошло. Здесь у нас сидушки, здесь у нас весла, лодочка, 2,80 с трансом под мотор. Сейчас мы ее накачаем. Единственное, в ней полов как бы так скажем, с завода нету. Человек сам вырезал, делал из влагостойкой фанеры. Я думаю, этот вопрос мы решим. Сейчас у меня настрой какой? Накачать. У нее где-то есть, где, короче, раньше дно было. Фанера, дед сказал, там натерла, ну, короче, как трещина, не трещина, небольшая. И лодка спускает примерно за 5 часов. Ну, будем честны, 5 часов подряд я никуда ходить не буду. Вот. Рыбак из меня тоже такой себе. Последний раз был я там где-то в детстве. Ну и потом еще один раз меня позвали на рыбалку, и пришлось купить, ну, чтобы не казаться совсем уж лохом, то, что у меня вообще нету ничего. Вот, за 1000 рублей я купил в ленте вот такой космический набор. Какие-то мне там крючки повязали, дали им опарыши, там, мотыля, и, короче, даже кого-то мы там наловить умудрились. Ну, там, всякую. Короче, кот был доволен, пиздец. Вот. Короче, мне это все. Вот. В том году, короче, после видоса, когда мы обкатывали лодку, я еще маленького сына катал. В парке брал лодку на прокат. Там платишь что-то типа 800-900 рублей за полчаса, оставляешь паспорт. Ну, вот. И, короче, там дают жилеты туда-сюда, лодочку с, кажется, тоже как раз 3-метровую, там 3,20 у них, то ли 2,80 такая же. На моторе 5 лошадей и
потихонечку бороздишь пространство. Вот. Если получится в ближайшее время на Авито заиметь мотор, то это будет вообще прекрасно. На что-то космическое я не рассчитываю, хотя у него тут написано, что он типа на четверых, 450 килограмм и 10 лошадиных сил. Но учитывая, что это плоскодонка, я знаю, что больше 5 лошадиных сил на плоскодонку ставить нежелательно, потому что дальше будет очко сужаться по мере вообще каждого глиссирования, так сказать. Но нам-то куда, ёпт? Нам потихонечку покататься, ёпты. Лишний раз просто, чтобы вот этим не работать. Так сказать, усовершенствовать процесс гребли Так, что, господа, давайте на тактильных будем разбираться. Дали нам вот такой насос. Дед сказал, правда, что он старый. Но нас это не пугает. Это лучше, чем ничего, как по мне. Продавал ее дед по причине того, что купил себе новую. Пенсионеры себе могут это позволить. Долго. Пока в гараже, я думаю, можно воспользоваться лайфхаками. Так, ну что, господа. Ну, до конца я сейчас не стал накачивать. Сейчас еще там надо обыграть, скажем так, вариант этого переходника. Как это можно делать. Не, ну неплохо. Конечно, есть кое-какие заплаточки. Вот. Но, господа, 5000 рублев. Изюминка, понимаете? Так, что у нас там имеется? Имеется у нас две сядушки. Ля. Ну просто же песня. Ну что я могу сказать? Это, конечно, просто великолепно. Кайф. Называется лодка Вятка. Как-то там... Пусть будет ДМ 280. Что-то как-то так. Точно напишу. Точно напишу. Не, ну, кайф. Значит, получается, вот от насоса открутил я вот эту вот вещь. И просто вот сейчас пистолет вставлял. Руками держал. Естественно, травит все это всюду. Я такой думаю, надо придумать какую-нибудь пробку. Ну, сказано, сделано. Берем, подходим сюда. Находим пробку. По факту все идеально. Сейчас мы в ней сверлим отверстие под пистолет. И готово. Все гениально просто. Кайф. Такая вот получилась ситуация. Так. Опа. Царь во дворца. Ходи туда, делай сё. И весла. Весла, в принципе, в неплохом состоянии. Ага.
Кинули! О, падла. Дед, где проставочные железки? Ёб твою мать. Сука. Проебано. Значит, придется изобретать. Так, усовершенствуем эту штуку для того, чтобы можно было от тачки обычным насосом подкачивать, если что, лодку. Берем детскую камеру, прохудившуюся, вырезаем с нее сосок. Вот, плотно сюда загоняем. И сейчас герметиком здесь вот бахнем. И будет это уже не пробка, а в натуре целое приспособление. Вот лайфхак от китайцев. Ну, значит, короче, суперклей. Сода у меня здесь. И, короче, это вообще все мертво. Становится прям пластиком. Я так уже не один раз заклеивал детские игрушки. Вот. И, короче, готово. Чё, ё-моё. Чё, еду, короче, в магаз рыболовный. Благо до него тут 2 минутки и на месте. Самый большой, наверное, в городе. Хотя я, если честно, не знаю. Там продаются лодки и вся к ним пижня. Сейчас постараюсь чуть вам подснять. Ну, а если не получится, то есть у меня там одно решение. Конечно, хотелось без колхоза, но что уж поделать. Такова суровая действительность. Ну что, потерпели мы поражение. Продаются у них только готовые весла. Соединение вон одно в одно, с одной защелкой. А то, что здесь... Короче, купил я палку просто без весла. Нужного, как будто бы нужный мне диаметр. Сейчас из говна и палок что-нибудь изобретем. Здесь вон, ребят, куча лодок, лодки, моторы. Называется сие мероприятие «Белый Амур». Вот. Бля, ну, конечно, дела все, то все, 5-10. Как бы цены ясны. Грубо говоря, дернули мы вчера лодку по цене 2,80. Есть тут 2,60, 18. Ну, короче, 3,20 она стоит. Мы забрали за 5. Вот. Ништяк, что? Ну что, имеем вот теперь кучу всего. За 420 рублей куплена вот такая ручка. Вот, длинная. Которая сейчас пойдет на трубки. Сейчас что-то будем снимать, откручивать, перекручивать. Надеюсь, у нас все получится. Короче, что я сделал? Я взял, высверлил клепку с весла непосредственно вот отсюда. С этой стороны у нас есть вот эта вот защелка, которую мы будем использовать для того, чтобы нам отрезать нужный нам переходник с этой. Эта труба сюда не налазила. Но при помощи нагрева и газа, вон, видите, аж дым идет. И я только что развернул под нужный нам размер. Вот, дальше вот она опять не идет. Сейчас при вас покажу, как оно делается. Греем, желательно со всех сторон. Вот. Алюминий меняет цвет. Вставляем горелочку и потихонечку, проворачивая, покачивая, натягиваем ее. Так. Ну и все, в принципе. Дается мне, что... Опа! Посадочное здесь такое же примерно. Ну да. И этого нам хватит. Сейчас берем, отрезаем нужное количество, просверливаем отверстие, делаем одно, потом делаем другое. И еще какая-то часть у нас вместе с ручкой останется на всякий пожарный случай. Ну что, господа, одно весло сделал. Получилось собрать такой быстросъем. Короче, главное получилось. Сейчас делаем вторую. И вот такой прекрасный кусок алюминиевой трубки у нас еще остается. Господа, также при помощи газа погрел трубку, натянул, просверлил 2 отверстия. Я просто показываю. Что-то я понял, что забыл показать, как сделал там. Здесь вот так их 2 клепаю.
Отрезаю, просверливаю отверстие под быстросъем и все. Никуда она не денется. Я посмотрел в магазине, они у всех, у них так продаются, что быстросъем с одной стороны. И все очень замечательно. Ну что, историю мы победили. Все как надо работает. Все крепится теперь. Кайф. Чуть-чуть, так сказать, приложили усилия и руки. Лодка, как и продавец говорил, ну почему такой, цена такая маленькая, как бы, поспускает, спустила примерно за 3, наверное, часа, ну вот, но в принципе еще бы на плаву по-любому были бы. Другой вопрос в том, насколько было бы погружение на одну сторону, спускает вон с той стороны, теперь надо будет на воде посмотреть. Потому что такого объема воды у меня нигде во дворе нету, чтобы в ванну какую-нибудь макнуть, посмотреть, откуда подтравливает. Вот. Но это дело уже 5-10. Главное, что лодка, так сказать, теперь комплектна. Ну что, бандиты, прямое включение, так сказать. Ситуация, значит, какая? Прошли уже выходные, на которых мы должны были первый раз выйти на веслах. И должна была выйти серия. Но пошло все по одному месту, испортилась погода, каждый день дожди. Поэтому было принято решение искать потихонечку мотор. Вот, так сказать, покурить информацию, что можно взять, что как бы не слишком дорого было и подходило под наши задачи. А задача у нас простая. Просто не грести веслами, а перемещаться, так сказать, в водном пространстве, не потея. Новый стоит что-то там в районе 30-ки, сейчас я там прикреплю. Вот. Как-то называется, я даже не помню за часа. Еду я в прекрасный город Мценск. Все произошло, как говорится, ресейл по-русски, как обычно, в ебенях, в гаражах, по какому-то оффроуду. Приехали. Завелся мотор с полтыка и как бы поторговались. Забрал его по итогу за 11 рублей, что все равно очень даже неплохо звучит, учитывая, что новый он стоит что-то там под 30-ку, я уже сказал, 28, то есть 29 тысяч, что-то я смотрел. И... Ну что, господа, набор успешного мужика выглядит примерно вот так. Успешен он лишь только потому, что обошелся в 3 раза дешевле, чем входная категория обычно бывает на сие чудо мероприятие. Вы, конечно, так никогда не делаете, потому что на сухую оно как бы нельзя. Следующие кадры уже на воде. Что, господа, выдвигаемся мы вот таким составом. Закрепили лодочку. Решили сразу надутую повезти. Потому что ехать нам тут буквально 5 минуток, даже меньше. И решено сэкономить силу и энергию на катание. Нравится тебе? Моряк, птички пряг, ку-ку. Кайф. Лучше, чем на веслах. Однозначно, господа. А это жена с Саньком катаются. Объяснил ей, что как. В принципе, у нее неплохо получается. Поехал Михалыч сына прокатить. Объяснил краткий экскурс. Ничего, хорошо идут. Пока, пока, Федя, пока.